На перчатку один. Дай я подержу пока. Да. Вы видите это добро? И Да блин, без мата. говно это не мат. Говно это ты. Вы видите этот костер и меня, валяющегося на нашем... Так, ребят, поставьте 500 лайков на это видео, когда я в следующем видео скину в этот костер. Надеюсь, вы все этого хотите. Че ты меня тут своими письками махаешься, блин? Без мата! Я сказал, писька это не мат, и блин, это тоже не мат. Пенис. Это тоже не мат. Это тоже не мат. Ладно, давай костер разводи. Или уже по домам все. Ну, я даже не знаю. Мне еще бы хотелось слегка поразводить. Ну да, если ты пока разводить костер, я посмотрю на твои умения разводить костер. Посплю пока что. Да ты охренел. А чё? Да снимай давай. Чё снимать? Ладно, ты пока... Ничего я снимать не буду, извращенец хренов. Слышь, пошел нафиг. Дебила кусок. Это плохо. Если вы зашли на это видео, досмотрели его до конца, штраф 1 лайк. Это раз. 2. Если вы найдете это место... Под конец, блин, видео надо было смотреть, да. Если вы найдете это место, то валите отсюда на фиг. Мы придем сюда и кое-что вам устроим. Даже Ну нам да. вообще пофиг, подписчики вы наши или нет. Ты дебил? Чё? Чё? Чего? Не, ну ему пофиг, мне нет. Слышь, вообще канал мой. Ладно. Ну ему пофиг, мне нет. Слышь, я тебе сейчас всю кушку отдам. Не, не, тебя надо, меня нет. Слушайте, я тебе сейчас сожгу, брат. Костер почти потух. В чем ты меня жить будешь? А зажигалка ты не потухла. Пидор. Вы не спрашивайте, где мы ее нашли. Просто гуляли тут, нашли вон около дерева. Да, короче, говорю, если найдете это место, то просто, пожалуйста, уйдите отсюда, потому что, во-первых, это наше секретное логово. Во-вторых... Илюх, дай вопрос. Какого фига это секретное логово, если мы все это на камеру записываем? И выложим это в YouTube. Какое это нафиг секретное логово? Ты меня Илюх, спрашиваешь? нечего сказать. Ты меня спрашиваешь об этом? Не, ну если честно, я сейчас задохнусь. Короче, нашли это место, валите нафиг. Это все незаконно, это все неправильно. Чужим логовом шарить нафиг. Да, неправильно шарить по чужим логовам, а еще неправильно здесь находиться, ну потому что мы здесь жгли костер, и вас могут принять за того, кто это делает как раз таки. Потому что мы 2 раза за день жгли костер. И когда мы вот такой вот большой костер, мы его тушим, то почему-то полчаса еще от него дым шарахается. Вот мы сделали костер, ушли от него где-то на 2 часа, потом вот вернулись, сейчас сделали новый костер, и когда мы возвращались, от этого костра все еще шел дым. Но он был потушен. Ой, блин, я проговорил случайно. Это наше дерево, чтобы спать. Ну, в следующем видео мы, наверное, будем разжигать опять огромный костер, только на ваших глазах. Прикол, курить можно. Я тоже могу курить так, ну, почти. Да. В следующем видео мы, наверное, будем заново разжигать этот костер, заново делать огромный костер. Может быть, даже мы будем это делать с сосисками, но это не точно. Че? У нас зажигалки хватит, говорю, на следующее видео. Ну да, наверное. Да не ссы, хватит, куда мы ее потратим? Ой, у нас что-то зарядка кончается у камеры. Ну, простите, вы должны поставить лайки, а то у нас не зарядится ничего. Пожалуйста, поставьте лайк, поставьте лайк.